Друзья, всем привет! Наши похождения продолжаются. Традиционно, темно еще, 6 часов утра. Все, уже отправились. 6:30 встречаемся с комрадом, попьем кофейку и отправимся в неизвестность. Сегодня пойдем на разведочку, исследуем местечко одно, забросимся туда. Это будет не болото, сегодня будет у нас, наверное, лесополоса. На ней что-то когда-то было, поэтому интересно будет походить и узнать, может быть, что-нибудь интересное выкопаем, а может, просто прогуляемся, но это не точно. Ладно, все. Как видите, еще темно, город пустой, и нас ждет минут 20 увлекательнейшего путешествия. Погнали. Все, рассвет произошел. С нами Димон. Тепленько у вас там за монитором, да? Да. Им хорошо. Им-то хорошо. Ну что, пойдем точку искать. Итак, друзья, все. Коп начался. Экипировались, оделись. Довольно холодно. 1 градус. Димон уже все, пошел копать. У меня, кстати, по-моему, стоит программа выравнивания горизонта. Ну ладно, потом переставлю. Надо угол побольше обзора сделать. Не знаю, камера передает, не передает. Полосочка тумана такая красивая стоит. Прикольно. Красота. Ну что? Сантим. О, Димон сантим уже нашел. Отлично. Да, у Димона крышка какая-то. Прибираться. Да, там что-то написано. Да. Не крематорий, точно. Ну, это тоже неплохо. Метеоросигнальчик. Интересный круглый предмет с интересными надписями. А сейчас вы можете посмотреть, как эти надписи расшифровал искусственный интеллект. Так что попробуйте сделать предположение, что же это такое. Давно забытое чувство, как мерзнут руки. Около нуля температура. Все, лето точно кончилось. Вот там в кустиках виден Димон. Ну что у тебя? История. Что у тебя? История какая-то. Димон, история. Сейчас посмотрим, что у него за история. У меня пока только одни оплавыши. Так. О, серебро? Наверное. Серебришка, похоже. Что написано? 1200. Риг или что там? Угу. Ну какой-то, да, кусочек. Интересно. Юбалс какой-то. Да, прикольно. Непонятно. Данный кусочек серебра — это частица какого-то мерча, который продавался или раздавался на праздник города Риги, предположительно 901 год, на 700-летие Риги. Конкретно такого знака мы не нашли, но нашли что-то похожее из этой области в интернете. Красивый сигнальчик под елочкой. 87. Ну что, давайте посмотрим. Отвернем ком земли. А вдруг что-то там будет? Вот такой вот штыречек из цветного металла, похоже. Интересно. Ну, это не находка. Ну ладно. Может быть, это часть какой-то находки. Вот там Димона что-то. Димона рвет не по-детски. Покажи. О, пятак. Пятак. Пятачок. Пятак, да. Неплохо. Так, кружим. Кружим, да? Вот и войнушечка пошла, ППШ. Целый патрон. Пуля сама заржавела. Но это мы вот так в кустике. Это мы не берем. Высокий сигнальчик, хороший. 90. Сейчас посмотрим, что будет.
Есть? Пропал. Вот тут он где-то получается. Вот это такая. Хороший такой, чутенький, монетный. Так, что-то там пошло. Да? По звуку На, клюем. на месте. Вот так вот называется работа в команде. Один копает, второй махает. Уже ближе. Уже выходим на пин. Ну, зацепился? Нет. Ближе к этому Вот тут. краю. Есть. О, монетосик. Ага. Ну, 2 копейки похоже. Империя. Ага, ну и, кстати, сохран хороший. Вторая. Ага. Хорошим сохраном. Держи. Не, нормально сохран. Какой год, не знаю. Потом посмотрим. Ну вот у меня какая-то стариночка вылезла. Часть какого-то предмета, судя по всему. Ну ладно, это обломки. Обломки империи, так называемые. Ну вот и я, сидя в кустах, обмонетился. Наконец. Небольшая монетка, 72 сигнал. Похоже, единичка. Сантим латвийский. Ладно, сейчас глянем на телефоне. Итак, что же это такое? Да, 1 сантим. 22 год, похоже. Да? Посмотрим, сейчас протрем. А, 32-й. Ого. 32-й, точно? Ну, похоже, да, 32-й. Ага, ну ладно. Состояние такое бодрое. Отлично, берем. Давно пора уже к Деусу приладить косу. Какую-нибудь пластиковую косу, остро наточенную. Ты идешь, машешь, рубишь траву. О, будет вообще здорово. Мне запотела камера. Вот по таким дрищам мы сейчас передвигаемся. Так, все. Но при этом он сейчас пломбочку вытащил. Сигнал поймать можно. Опа, там где-то Димон. Идем смотреть. У Димона очки. Очки Мюллера. -2 и -6 зрение. Да. Сейчас, подожди, надо шорты снять. Да, очки, то что надо, это очки Берии. Берия. Так, что-то выкопали. 62 сигнал, какая-то. Какой-то предмет. Судя по всему. Какая-то брошка, наверное, но она, судя по вся перекрученная. Вот, видно какая-то звездочка здесь. Все отваливается. Разваливается. Ну, сейчас попробуем разогнуть пока. Типа какая-то брошка, наверное, была. Так. Так. Как-то все это дело, наверное, было. Эта часть. О. Сейчас развалится. Вот так. Ага. Ну вот так более-менее, наверное. Цветочек. Да, какая-то заколочка была. Вот такая красивенькая. С цветочками. Так, ну вот, сейчас посмотрим поближе. Ну да, вот какая-то типа заколочки, брошечки было, что-то такое. Может, какой-то декор на какую-нибудь мебель или что-нибудь. Зацеп за пряжечку. Может, на пряжку была накладка. Вот такая вот. Ну ладно, берем. Туман еще все стоит. А у нас тут сигнальчик 91. Интересный монетный сигнал. Может быть, что-нибудь интересное сейчас выкопаем. Сейчас попробуем.
Опа. Мы очень надеемся, что будет что-то интересное. Так. Склонимся перед ямой на коленях. Ага, упряжка какая-то. Ого. Интересненькая. Интересненькая какая-то. Приженция такая. Необычная. Я понимаю, эта штука должна была поворачиваться. А, она нагнется сейчас. Вот, разваливается. Ну ладно, берем. Звенело хорошо. Звонко. Продолжаем. Сигнальчик 89. Откинул я уже в эту ямку его. Наверное, кучку в сторону. Где? Где он запрятался? Монета. Ага. 89 высоко звенело. Подозреваю, какая-нибудь полкопеечки, наверное. Маленькая монетка. Ну, сейчас посмотрим. Здесь, наверное, какая-то легенда должна быть. Сейчас разглядим. Итак, начинается исследование. Кто ж нам попался в нашей сети? Ага. Вот оно что. 1/2 копейки. Вот видно. 1911. Здесь будет Николай, но он покрыт слоем трудно очищаемой извести. Полкопеечки. 11 год. Ну такая усталая. Немножечко перезаброситься. Но здесь как тропа какая-то. Пойдем по тропе пойдем. По животной. Итак, сменили локацию. Блин, в глаз что-то попало, блядь. Ветка, когда перебирался. Да, глаз течет теперь. Так, ну вот у нас пуговка попалась. Очень интересненькая, красивая. С орлами, со всеми. Сейчас мы ее так тщательно рассмотрим, внимательно. Это Димон подошел. Так, ну сейчас поглядим. Ну да, вон она, с орликами. С ушками. Я думаю, нормально чистится. Состояние такое у нее довольно бодрое. Во. О, ух ты. Ага, Димон. А это рессора от трактора Беларусь. Ладно, берем. Что ж за чудные растения? Что ж так вкусно пахнут, а? А если их поджечь? Это будет целебный дым. И сразу находки пойдут. И Део сразу станет видеть глубже. Правда? Вот еще один из артефактов непонятный. Или механизм какой-то, или часть пряжки. Такая вот невиданная. Маркировок нигде не видно. Ладно, продолжаем. Не знаю, видно, не видно, как на солнце уходит туман. Вот духи разлетаются к нашему приходу.
Так, у меня здесь камера. Сначала думал серебро, так блестело хорошо. Оказалось непонятная штукенция. Вот зажимчики какие-то. Вот тут какая-то есть маркировочка. Сейчас почитаем маркировочки, что это такое. Довольно глубоко лежало, почему написано. Так, и что же нам тут скажет ДРП и буковка Б в квадратике. Потом посмотрим, что нам скажет на это искусственный интеллект. Хрень заморская, цены немало, это не меньше. ДРП. Шарикопошипниковый завод. Дрезден. Давненько я не выкапывал всадника без головы. А, друзья? Вот он, родненький. Очередной. Очередной в нашей коллекции. Красотища. Жалко, нет головы, ножек и хвоста. А так, в принципе, все ок. Вполне годный экземпляр. Чик. Ладно, берем. Ну что, смена программы помогла. Вроде пошли сигналы. Смотрите. Вроде невзрачная проволочка, да, лежит. На конце этой проволочки вот такая штукенция. Проволочка типа в узле. Любопытно такие находились. Что это может быть? Что за загадка? Расскажите мне, вот, друзья, как этот предмет выглядел в целом виде. Интересно. Загадка столетия, судя по всему. Не, ну как бы это просто интересно, какую функцию выполняло вот данное устройство. Такие штуки отдельно попадаются частенько. Интересно. Ладно. С помощью вас, эрудированных зрителей, я думаю, мы узнаем разгадку. Пишите в комментах, что это такое. Вот скажите мне, друзья, почему сигнал всегда ловится в самом неудобном месте? Например, не, чтобы где-то вот здесь под ногами поймать сигнал. Нет же. Он в принципе неплохой, он будет вот тут. Но ведь надо копать. Так, сейчас какую-нибудь камеру поставим. О, какое здесь у нас хорошее место для съемки. Сейчас мы это дело сделаем. Где-то вот здесь. Чуть-чуть подниму, чтобы меня было видно. Вот так, чтобы все. Вот так. Где-то вот здесь место. Сейчас будем рыть, ковырять и наблюдать, что это будет. 90, интересно. А вот вывалился предмет из земли. Ого. Смотрите, такая вот ручечка 90 звучала. Но вот всякая утварь пошла. Видно вам? Не видно? Не знаю, против солнца вроде. Не против солнца. Такой предмет. Ручка от чего-то. Берем. Ямку прикапываем
и продолжаем. В глубоких дрыщах мы сейчас находимся. Кругом дрыщи и круглый предмет с дыркой или с отверстием. Ну, не знаю. Возможно, это была монета когда-то. Да, скорее всего, была монета, которую пробили для того, чтобы кровлю на крыше закрепить. Скорее всего, вот у нее такая ее судьба была. Ладно, нам туда. Вот такая бирка попалась. Дырка. Тут дырка была. Возможно, на ней было какое-то название. Скорее всего, я думаю, знаете, что было? Это от велосипеда было. Накладочка на велосипед. Если эту ржавчину поубирать, может там что-нибудь и прояснится. Хотя вряд ли. Ладно, берем. Солнышко меня тут освещает немножко. Так, ну у нас какой-то предметик. Ух ты, не религия случаем. Что это такое? Предмет с дыркой. Вообще непонятно. Что это? Там кто-то пробирается у нас. Слышен треск лопаты. Ладно, берем, потом разберемся. Очень удивительно, сигнал был 35 и монетка. Монетка, смотрите, друзья. Монеточка. Вот, по-моему, десятка дореформенная. Сейчас мы ее разглядим поближе. Так, приготовились. 10 копеек 50 какого-то года. 52-й, по-моему, да? Или 50-й даже. Угу. СССР, квадратные буквы. Интересно. 52-й, да, по-моему? Что вы скажете? Интересно. 35 на Деусе. Любопытно. Еще монеточка у нас. Ну, 2 сантима латвийские. Вот тут прям под елочкой были. Вот они как прячутся тут под елочками. А там медведь идет. Судя по всему. Так, новая находочка. Хотел в мусор бросить, но обнаружил символы. Обнаружил крестик. И там надпись какая-то под низом, похоже, идет. Если не ошибаюсь. Но надо смотреть, почистим. Интересно. Здесь такая штучка. Что-то же обозначало. Ладно, берем. Смотрите, сигнал-то был интересный, цветной. А здесь сердечник с намотанной медной проволокой. Интересно. Звенело хорошо. Такие тесты еще никто не проводил. Звенит как на поверхности. Пин включен. Нет, так звенит чистым железным сигналом глухим. Медь не будем сматывать, наверное, с него. Там меди-то хрен да ни хрена. Тур по дрыщам продолжается. Эта штучка интересненькая. Давайте посмотрим. Ой, такая вся такая красивенькая. 50 звенела. Хрень какая-то. Часть друшлыка какого-нибудь, наверное. Не могу сказать, что это находка. Блин, трудно сказать. Ну, звенело, достали. Ну и ладно. Продолжаем, друзья, копаться в земле. Очередной наш копок принес нам кружок.
О, а это, по-моему, это гирька. Ух ты. Вот это поворот. Гирька. Я думал, сначала монеты в круглях увидел. А это у нас гирька. А гирька это всегда приятно. Коллекция гирек, мы ее почистим. Шлифуем, будет красивая, блестящая. Будет радовать глаз людям. Там где-то наверху у нее или внизу будет вес. Ну, потом посмотрим. Я вам приложу. Капнула на меня что-то. Птичка, наверное, капнула. Итак, а гирька-то такая заросшая оказалась. Такая грязненькая, очистил немножко. Ну, что-то там проявилось. Ну, что, понять не могу, но вот есть какие-то сзади символы. Сзади символы на что похоже? Ну, вроде как, мне кажется, 10. 10 сбоку какой-то символ, типа доллара какого-то, не знаю. 10, а вот и сверху, вот на десяточкой, да, там тоже что-то есть, какое-то обозначение. Ну, вот можем перевернуть так, посмотреть. Так вообще ничего не понятно. Ну, вот трудно сказать, может вам что-то удастся разглядеть. Мне кажется, 10 знак. И для чистоты эксперимента мы сейчас нашу гирьку положим на весы. Положим на весы и посмотрим, сколько она весит. Больше 10 или меньше. И весит она 8,05-0,6. Ну, 2 грамма потери вполне возможны, поэтому, скорее всего, 10. Итак, все, мы закончили с Димоном. Находки уже разложили на специальное полотно. Сейчас мы будем вам показывать. Блин, 5 часов походили сегодня. Итак, пройдемся по Димону. Вот у него пару интересных вещей, которые надо исследовать. 12.01, Рига, Юб, Ауст. 1201 год. Рига, юбилейный Аузд. Да? Но это, похоже, серебро. Стоять. А, вот тут она, по-моему, продолжалась. И что-то не хватает. Ну да, интересная накладочка серебряная. Потом еще у Димона вот что было из интересного. Сейденумер. Сапарит какой-то. Футлярчик с чем-то. СТ. Что-то. Короче, крышечка какая-то. Ну вот, самая такая находка интересная. У Димона пятак 876 года такой. Ну, можно сказать, сохранен для этих мест. Монетки. Вот интересная была тоже монетка. Эстония. 50 центов. Или Литва, что это? По-моему, Литва. Или литовские 50 центов. 1000. Посмотрим год. 25-й год. Прикольно. Так, что тут еще? Это. Вот она. Это сантим. Молоток. Да, Гвозди, вот какой-то забивать. молоточек маленький, да. Ну, такие интересные находочки. У меня что из интересного? У меня боец вот такой вот. Всадник без головы очередной. Вот эта штука тоже интересная. Крести. Или крести, да. Вот это, блин, трудно сказать, что. Это шильд от велосипеда. Вот это, по-моему, нога какая-то. Ну, это статуэтка была, судя по всему. Обломки. Ну, вот всякие такие штуки. Надо почистить. Вот эту я почищу. Там, по-моему, тоже буквы какие-то просвечиваются. Ну, вот еще гирька весовая. Посмотрим вес. Ну, вот такие цветочки. Это все вот одна композиция была. Такая интересная. Но утрачено все. Но из монет у меня практически ничего. У меня сантим, 2 сантима и 10 копеек дореформено. У тебя были 15, да? 15, да, по-моему. А вот это что такое у тебя? А, вот рамочник. это. А, рамочник. А, это щитовик он называется. Да. Вот щитовик. Ой, прикольный. То как называется? Какой год у него здесь? Где у него там год писался у щитовика?
Может, вот он тут. Нет. Точно не знаю, какого он года. Бесценный. Бесценный. Ну вот и все. На сегодня мы закончили. С вами прощаемся. До новых встреч. Да. Встретимся где-нибудь. Или в суше, или на море. Другого не дано. Ладно, все, пока. Так, мы даже будем на моторе. Вот такой аккумулятор. Аккумулятор, спасательные жилеты, все. Похоже, да? Да, похоже на серьгу. Да, золотая. Сейчас попробуем дальше. Батарейки сдохли. Но мы еще не сдохли. Что-то я кажется. Так, я не дергаюсь. Идем. Никогда так не шла. Саня немного осталось.